Здравствуйте. Сейчас я покажу, как установить расширение панели для программы Adobe Photoshop, начиная с версии CC. Откроем данный сайт и скачаем программу ZBX Installer. Запускаем ее. Я не буду показывать, как ее устанавливать. Она несложно устанавливается. Спустили ее здесь, значит, нажали мышкой и выбираем из скачанной папки. Находим наше расширение для нашей версии Photoshop. Начинаем устанавливать. Ждем, когда станет кубик зелененький. Все, данное расширение установлено успешно. Теперь мы можем запустить программу. Я сейчас покажу, почему программа не может установить расширение. Основная ошибка, если путь к файлу с ZBX расширением, его полный путь, в нем присутствуют буквы на кириллице. Ну, то есть, если у вас, предположим, папка называется на русском языке. То есть, для того, чтобы успешно установилось расширение, необходимо, чтобы полный путь до установочного файла с форматом ZBX был на латинице. Теперь я покажу ручную установку. Если не получается, поставить автоматически через программу. Копируем папку и кладем ее в путь, который у вас указан в файле инструкции по установке. Вставляем в эту папку. Вот. Далее, значит, запускаем программу. Вот запустилась программа. Открываем окно. Вот у нас расширение. Дальше видим нашу панель Summer. Вот все. В принципе, ничего сложного. Панель в рабочем состоянии. Всего доброго, желаю успехов.